Отношения отца и дочери порой кажутся перевернутыми. Визерису не просто дается роль короля, а Рейнира с ее умом и здравым смыслом находит решения и составляет планы. Для нее это настоящий рубеж. Когда ее вынуждают так прощаться, возлагают ей на плечи тяжкое бремя. Она фактически кремирует мать и брата. Довольно травматично, если подумать. Это моя любимая локация. Она просто поет в тему Дома дракона. Престолы научили меня, что у локаций и площадок должна быть практическая природа. За нее надо держаться. В итоге мы посетили много мест. Продюсеры мне говорили: послушай, вот тут одно, другое. А я думал, вот почему это то самое место. Столько усилий нужно было потратить. Еще до съемок поставить лагерь, все обустроить — это безумие. Логистика была еще та. Мы жили в отелях, до локации ехали в автобусе, у нас было много различных машин. Ехали туда на Ландровере Defender, и в окна были видны, как грязь летит вверх на 2 метра. Мы всех туда возили в старом трейлере для съемок. А оттуда на площадку надо было идти пешком. Мы в такие места забирались, пока снимали этот сериал. Но до одной локации добраться было сложнее всего. Оказалось, на побережье Корнуолла нельзя разводить огонь. Это подстава для похорон, особенно для кремации. Работать на локации всегда нелегко, ведь никто не хочет, чтобы вы все испортили, изменили пейзаж, что-то сожгли. Но, к счастью, благодаря современным методам можно быстро выкрутиться. Дракон в кадре был хорошим примером совместной работы отделов, ведь туда привлекли и команду по спецэффектам. Мы использовали технику из «Игры престолов». Где можно, драконий огонь был настоящим. Остальное — компьютерная графика. Все очень мудрено, но в итоге получилось просто прекрасно. Дракарис!